Фух. Фух. Блин. Вот проклятие. Не хватило разгончика. Так, ладно. Ух ты, блин. Как тут глубоко. Нету больше драмы. Че-то-то-то. Ух, нормально. Ох ты, как клево. Как тут клево, ёпта. Фух. Охренеть, где спуски. Фух. Фух. Так, погнали. Блядь, охуеть! Я вообще в шоке, если честно. Охуеть! Как необычно по пухлому снегу кататься, я в шоке. Так, не зарываемся. Не зарываемся. Не зарываемся. Фу. Чуть-чуть отдохнуть. Ёшкин. Кошкин, там еще катаются. Фух. Так, погнали. Охренеть, пухлячок. Вообще кайф. Пухлячок, вообще кайф. Фух. Хоть ноги выпрямить. Так, мне туда вниз. Ох ты, блядь. О. Теряю управление. Ничего страшного. Камушек. Какой мощный. Так. Что-то не то делаю, ладно. Там уже не проехать, видать, мне. Хотя, если разогнаться сейчас.
Нормально, можно проехать. Это был камень, наверное, только что подо мной. Дропчик, блядь, камень, ёпта. Вот сука, а. Это камушек. Фух. Так, ладненько. Так, елочки. И между вас не буду ездить. Я еще не такой крутой райдер. Бля, обидно. Так, сейчас скачусь в последний раз. Не знаю, месяц видно, не видно, но он вот, да, вот красивый вот лесочек.
Все не видно, блин. Ай, оп, ай. Вообще нифига. Так, тут я ехал, и там камни. Значит, нам... О, блин. Вообще не видно ничего. А, вон там камни. Так, пухлый снег, и здесь зарылся недавно. Так, там камни. Вот пухлый снежочек. Нам чуть правее. Ух ты, зарылся, офигеть. А как это? Ух ты! Фу. Попробую прыгнуть. Ой, блин, о! Я жив. Оп. Отлично. Оп. Завалился. Тропы здесь жесткие. Ой, куда мне занесло? Ничего не вижу просто. Просто ничего не видно. Камушки еще.
Короче, наверху делать нечего. Надо кататься внизу. Там нет снега. Ну, такой метели, точнее, нету. Здесь как бы в самом пекле, в самой туче. Так хорошо ехал, блин. О, мой трамплин любимый. Походу я один остался на трассе. Ну, кроме тех чуваков, которые там катают. Так, трамплин. Хочу прыгнуть. Ну хотя бы не кубарем. Блять! Сука, дерево. Ладно. Ходу. О, хватает ходу, отлично. Оп. Опа. Бывает. Так, туда. И я улетел. Ага. Так, аккуратно. Так, пересечем пролесок небольшой. Отлично. Супер. Прекрасно.
Ножка забилась. Фу. Чуть забился. Фу. Нормально. Едем. Камушек. Хорошо проехал. О, бля. Вот это полетел. Опа. Чуть в лесочек. Уезжаю. Он там с фонариками катается, а я с ними заодно прокачусь. Эти елки помораживают. Я же загнался для тебя, а ты упал. Обидно же. Так, стоп-кадр.